В раздевалке все радуются. Тренера, игроки все очень рады. Мы уже на 99% вышли из группы, с первого места. И все радуются, но, честно сказать, мне не очень сильно хочется радоваться, потому что мог подвести команду. Ну, а они победили в десятером, они молодцы очень. Я их поздравляю, извиняюсь перед партнерами по команде, перед тренерами. Мы ехали сюда за победой только потому что ну, если мы побеждали Бенфику, мы уже ну, на 99% выходили из группы, мы только за этим сюда и приехали. Тренер подбадривал, сказал, что мы можем играть, и обыгрывать эту команду, что они надо через планги играть. Там больше всего у нас ну, идут каждая подача идет опасная в штрафную. Мое личное мнение не думаю, что было пенальти, потому что он шел на контакт, а я отошел от него. И он меня ударился. Я думал, ты ему даст за симуляцию, потому что ну, мне больше нечего было в том моменте делать. Или в него идти, а я отступил. Думаю, нарисовал он там. Вот один-один, нам нужна победа. И оставлять свою команду в меньшинстве, это ну, очень плохо, потому что... Они бегали, там, все пытались, но я не знаю, наши парни молодцы вообще, что выиграли эту игру. Ну, когда только приехали болельщики, мы увидели, и сразу все более так взбодрились, потому что надо было игру показать. Болельщики приехали. Думаю, с болельщиками намного лучше играть. Это благо благодарность им, потому что они приехали сюда поддержать нас. Это ну, спасибо им очень огромное. Это было очень приятно. И все это для них, для клуба. Это... Еще раз им огромное спасибо.